Здравствуйте, друзья! Хочу вам показать следующую квартиру, которую мы купили для одного из наших инвесторов. Вот в таком замечательном доме. Дом 1969 года. Пойдемте посмотрим поближе, что за квартира. Очень уютный, весьма живой подъезд. Видно, что сравнительно недавно здесь делалась реформа. У нас второй этаж, испанскими мерками это первый этаж. Подниматься очень невысоко, поэтому отсутствие лифта особо никого не смущает. В квартире 4 раздельные комнаты, 4 бедрум, 4 спальни испанскими мерками и один салон. Нашими мерками это просто 5 раздельных комнат. Давайте их рассмотрим. Первая достаточно широкая комната. Здесь будет, вероятно, спальня, мастер-бедрум. Вероятно, будет монтироваться выход на балкон, чтобы вместо окна была дверь. Следующая достаточно большая комната. Гостиная, либо еще одна спальня. С выходом на тот же балкон, что и предыдущая комната. Балкон не очень широкий, примерно 80 сантиметров, но достаточно длинный, по-моему, более 4 метров. Идемте дальше. С другой стороны коридора У нас небольшая комнатка, окна, которые уже выходят во внутренний дворик. Далее по коридору мы видим небольшой шкаф, который будет демонтироваться, за счет него будет увеличено пространство в комнатах. Вообще здесь будет капитальная перепланировка. Смотрите, вот здесь совсем небольшая кухня, которую предварительно мы хотим расширить. Хотя, несмотря на ее небольшую ширину, она достаточно длинная, и сюда, в принципе, может влезть вся необходимая техника и мебель. Идем дальше. Далее по коридору у нас совсем небольшой и один санузел ванная. Естественно, для пяти комнат такое не годится. Будем делать еще один санузел. Вероятно, за счет большей части вот этой комнаты будет сделан еще один санузел и часть этой комнаты уйдет к следующей комнате, чтобы ее расширить и из нее сделать полноценную детскую или кабинет. Все окна выходят в этом ряду, все комнаты, все окна выходят в террасу, во внутренний дворик. Пойдемте, посмотрим, что за терраса. Вот такой внутренний дворик. Владелец с архитектором, с дизайнером уже видят, как вот здесь монтируется вот такой навес. На пол стелится, вероятно, искусственная травка, в горшки ставятся, выращиваются растения, территория облагораживается, можно здесь сделать зону отдыха, можно поставить стол, стульчики, чтобы в теплое время года, которое здесь примерно 9 месяцев в году, можно было здесь кушать, общаться с друзьями и семьей. Вот такая замечательная квартира, она изначально была выставлена по цене 119 тысяч, выставлена, имеется в виду, предложена нам, она нигде не публиковалась, в наши руки она попала благодаря контакту с местными агентами, которые вот как только увидели квартиру, позвонили, сказали, что есть классный вариант, приезжайте смотреть. Мы приехали, сказали, берем. Квартира не была опубликована ни на одном сайте, мы ее сразу забрали и забрали за 105 тысяч благодаря нашим навыкам ведения приговоров и некоторым нюансам, которые мы нашли на квартире, показали их агенту и собственнику. Плюс здесь было около 2000 долгов по воде, которые также взял на себя э, новый владелец квартиры. Спасибо за внимание. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. До новых, до новых встреч.